Обладміністрація працює без перерви і з'ясовує допомагає всім Тим Більше, що вже 10 хвилин на третю. Да. У ну, нас дівчина каже, що пішли нікого немає. Нема нікого. Подкази Всі На цьому місці Ровно два роки тому я давав інтерв'ю стосовно проведення громадської ради, якщо ви їх бачили. Коли люди поховалися і приховували від широкого загалу дату, місце і час проведення виборів установчих зборів. Зараз переміримо. Що змінилося? У нас є такий момент. Ну, Ще -то тільки нас е правду. У нас Юрій ну, побачив, що у нас було якось безпалібрати. Та Юрій може, Олексійович. Юрій Олексійович, дивись. У нас завтра повинні проходити, знаєте ви чи ні, установчі збори. З виборів громадської ради при голові обласної державної адміністрації ми дізналися буквально сьогодні, що з невідомих причин ці збори переносяться. На яку дату і час ми не знаємо. Ми б хотіли з'ясувати у відповідальної, прозорої, чесної, оперативно працюючій влади. Перше, коли Місце, дати і час проведення цих виборів? Та друге організаційні процедурні питання. Хто коли призначав, обирав ініціативну групу? її склад персоналу? Це е, два. І третій момент: за яким документом були відмінені дані збори, які мають відбутися завтра. 17 лютого. Ми офіційно вам, Юрій Олексійович, передамо mm -hmm. цей документ, але на ім'я шановного губернатора Ірванеча і такий же документ хотіли ну, як передати ініціативній групі, але не знайшли її ні в п'ятницю, ні сьогодні. Ми це зафіксували в обласній раді, ми це зафіксували в обласній державній адміністрації. Сегодня 16 ваш кабинет понедельник, а 15.25 мы находимся в вашем кабинете. Если можете, дайте нам четкий, конкретный комментарий с приводу задних вопросов. Дякую. Так, то, что смогу, кто? то сейчас скажу. На сегодня инициативная группа, которая была создана громадской радой, в связи с тем, что были много заявлений о других общественности, что это происходило на армии и все остальное. Поэтому было принято решение, чтобы э, все-таки выборы прошли демократически, выборы прошли на том основании, которое есть, чтобы были учтены все мнения, в том числе мнения э, тех общественных организаций, которые э, ведь в постановлении Кабинета Министра сказано, что там только два года Организация должна уже существовать. Понимая, что произошли изменения в обществе, поэтому было принято решение о том, чтобы создать по новой инициативе. На сегодня, на сегодня, э, скажем так, сегодня-завтра будет опубликовано об этом объявление на сайте ОБГС администрации, о том, что мы приглашаем всех заинтересованных общественных организаций подать свои заявки и принять участие в, иници... в работе инициативной группы. После этого мы будем принимать заявки и к нам уже поступали предложения, есть заявления, что люди хотят в инициативную группу. После этого мы все предложения обобщим, пригласим всех это, это как предполагается. Если там будет очень много ну, желающих, тогда пригласим всех и будем ну, общественность сама принять решение, кто войдет в инициативную группу. Если это там будет ну, достаточно количество, которое не надо, то значит мы по губернатора утверждаем новую инициативную группу. И если, куда войдут все, то чтобы не... Отанова ініціативна група, яка з учорами всіх мнений, буде приймати документи, ми проведемо відбор. Ну, от бачите, Юрій, що вже ви можете внести золотими літерами в літопис літер, літер розбудови громадського суспільства назву такої групи громадський сектор Дніпропетровщина. Тому що ми до вас прийшли і завдяки нам і вам, дасть Бог сьогодні. 1047 чи скільки 200 там організацій дізнається, що все ж таки збори Так, да, Вже 2000 ще. Ну є ці гандболісти, і масажні і є, і тітушки салони, Ми все це знаємо. На нашому шляху, ваш покійний слова, 20 років громадської діяльності займається. Це у нас четверті збори, на які до нас не допускали. Тому вже офіційно говоримо, громадський сектор, вина і воля, я думаю бути в перших рядах, кому доручить, довірять, щоб вони були синіру. Це один момент. Наступний момент. Ви говорите, що здавати документи. Ми і ваш пакірний в тому числі. Понад 60 пакетів документів здані. Не это вот, все, и находится... Вот, и это Мы э, этот вопрос э, тоже обговорили на вот этом э, заседании. Я понимаю, что там э, находится около 65 э, э, дальнейших. Я думаю, что эти люди не будут повторно подавать. Я так надеюсь. То есть это уже общественная инициативная группа. Я понимаю, что эти документы будут находиться, также будут переданы. И без вопросов для того, чтобы люди повторно не приходили, не сдавали. Я думаю, что этот вопрос решится. Колы? Ви вважаєте, чи коли вже є час чи, я, що збираються в якому місці члени місцевої групи, ну а вже за вашою присутністю? Так і не? Ну, я там буду, не буду. ні, День, я, я маю на увазі у вас персональність, да. а орган влади, який повинен мабуть бути при цьому присутній. Да, і журналісти будуть. Коли йде це відбудеться? Ну, мы планируем, давайте вот так, это, это обсуждение наше. Мы планируем, что это будет, мы, если мы вывесим, но я думаю, что 10 дней достаточно для того, чтобы все ознакомились, распространили. И ведь не требуется для инициативной группы подачи какого-то определенного пакета документов. То есть понятно, что для инициативной группы это ваша заявка о том, что мы хотим включить в инициативную группу таких-то таких людей. Мы сейчас формируем уже из тех, кто нам подал камерому список, и будем его наполнить. То есть мы даже не говорим о том, что туда автоматически входят те члены инициативной группы, которые были раньше. подают. Э, дивіться, ну є, мабуть, здоровий сенс, чи якась логіка. Ну, любий Да, Так, да. дивіться, мабуть, справа того, ми зараз теж там напишемо, чи білки, чи початки у нас там багажного є. Ініціативні групи 10 днів не треба да? Наша громадська организация работает за 15 хвилин, ми можемо в будь-якій торсі. -то. А тут люди уже знают, что это было и повинна Это уже есть Я вас услышал. Є днів не слышал. Есть статья 10 дней, не нужно. Сегодня это будет все. Все ее побачат, услышат, я думаю, да? Ваши слова передадут. Если сегодня у нас понедельник, то дай Бог, что нам заважает. Зустрите, если не завтра, то все. Ну так, <рес> нет, вот. нет. Ну, мы должны, чтобы другие подтянулись, Чтобы не было потом одних. Сказали, вы уже знаете, вы пришли. Так же? Right. Не, дивіться. ви оперативно працюєте, ви ж не законсервовані, неконсервативна влада, правильно? Yeah. Ви? Yeah. ви сьогодні публікуєте, ми сьогодні публікуємо. Ми звернемося до ЗМІ, до речі, і ЗМІ теж приносили, запросимо на цю зустріч. Ми привикли працювати, ну оперативно. А якщо навіщо нам 10 днів, ми нічого не самі робимо, документи не треба давати. А хто чого вартий, не те, що за 20 років. А на другого Давайте, давайте, мы это с руководством решение. Но я говорю, что вы, я вам сразу говорю, что давайте сразу заявки, чтобы не было никаких. Именно для работы в инициативной группе. Мы пока говорим, что всякая, ну, если член инициативной группы хочет быть, ну, если он сам не может, представитель пришел, и же не вопрос. Ведь вопрос это же создание. То есть, если, если на сегодня в инициативную группу войдет ну, 30 человек, то и не надо собирать, то есть э, это, это нормальный рабочий орган. Правильно? Логично. Развучаем. То есть три человек мы можем просто их подтверждать, и он может спокойно работать. Потому что там есть мандат на комиссия, кто принимает, то есть есть определенные моменты. Если это будет 120 человек, тогда есть э, смысл поговорить. Поэтому здесь вариант может такой быть. Э... Скидка на сегодняшний <осколько> день подана у вас заявок. Мы можем. Я могу вам говорить, не могу конкретно сказать, могу говорить только о том, кто сюда уже вот люди э, говорили, ну, наверное, человек 15 есть. А когда вы подавались? Они вот в процессе того говорили о том, что мы хотим участвовать в инициативной группе, после того, как пошел, либо говорили о том, что инициативная группа о том, что эта инициативная группа нас не устраивает, а мы хотим участие принимать. Вот такие есть. Ну, чисто рабочие, которые приходили либо как -то, что, обращение к граждан, либо ну, общественных организаций. Так, тогда давайте знаете, что еще другое. Я тоже бюрократ не скажу. Мы вас сюда, как скажут, чьи окремо, это уже, как вы скажете, можем написать, просим нас, мы тут, у нас тут представники, э, включить в инициативную группу. Хочете поставить печать, хочете окремо, потому что мне кажется, ну, чтобы уже не Я не думаю, будет. чтобы э, документ был. Тут вопросы, на которые я фактически вам ответил. Ага. А, а, а да. если документ, чтобы он, чтобы он был, уже если вошел как бы документ, то есть заявки будут раз, раскры... <звук> вот они все, будут подсказаны.